Целью этого проекта является приобщение молодежи к культуре. Якутия начала реализовать данный проект в учреждениях культуры с сентября этого года. И за это время им воспользовались уже более 3000 якутян до 23 лет. Мы в этом году привлекли уже более 2 миллионов рублей в наше учреждение. Для нас это внебюджетные доходы получается и общение с юным зрителем, с нашим будущим. Каждое театральное учреждение, каждый музей должен воспитывать свое будущее. Еще раз напомним, что данной картой могут воспользоваться молодые люди от 14 до 22 лет. Обязательным условием является оформление виртуальной банковской карты в Почта-банке, куда после регистрации через госуслуги будут поступать денежные средства для посещения музеев и театров. Мы сегодня подключили почти все наши основные учреждения, музеи и театры. Осталось несколько музейных учреждений, которые дорабатывают билетную кассу. Мы год закроем. Год, можем сказать, был тестовый, с сентября до декабря. 3000 рублей получает гражданин Российской Федерации, который ему исполнилось 14 лет и еще не исполнилось 23 года. Эти 3000 он может потратить на оснащение своего культурного багажа. Это вообще позитивное такое направление. Следующий год, уже 2022 год, эта сумма будет увеличена до 5000 рублей. Ну а лидером по привлечению участников Пушкинской карты стал театр оперы и балета. Именно на их спектакли сегодня активно ходит молодежь столицы. Далее идут Русский драматический театр и замыкает тройку Сахатеатр, который вступил в эту программу лишь в начале этого месяца, но уже пользуется большим спросом. У нас система Пушкинской карты работает с ноября месяца. Ровно выпущили с 4 ноября, заработала. На сегодняшний день реализовано 242 билета. Билеты можете вы покупать через ссылку, которая у нас выложена на официальной странице театра Инстаграм. Мы приступили к работе по Пушкинской карте с 1 сентября. На сегодняшний день у нас порядка 500 билетов продано. Конечно, хотелось бы как-то увеличить темпы и количество посещений по Пушкинской карте представляемых. Для этого мы делаем все возможное. На сегодняшний день у нас, к тому же, сейчас ведется работа над 2 премьерами. Первое – это, скажем так, это из категории детских спектаклей. Спектакль для семейного просмотра «Кентервильское привидение». Премьера состоится буквально 25 декабря. И готовим также еще подарок для наших зрителей. Это будет новый музыкально-драматический спектакль под названием «Машина времени». Среди музеев большим спросом пользуется Национальный художественный музей Республики Саха-Якутия. Ну а в конце хочется отметить, что в следующем году данный проект заработает и в районах республики. А это значит, что культура для молодежи станет еще ближе. Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Якутск.